моя улитечка. Смотрите, круто, круто. А, это кусается. Еще. Копать. Все, пропало уже. например, улитки может на спрятаться или может наверху гулять. Да? Вот я сейчас правильно говорю. Он а у нас Вот эти машины уже двигают. Может, пойдем уже? Потом поискаем. Сиди там, любя, не угу, Да. Тебе говорю. Подивися, какая я буду, какая-то пампушка. Это <систит> <систит> а что, <систит> пампушка? <по -моему, кошки. систит> День города Киева. И Северодонецка. Сегодня mm, же. Да. Вот они нас и поздравляют. Я работала товароведом при Советском Союзе. А зараз yeah. уже ж другая ситуация. Мы ж пришли на пенсию давно, 55 лет. А зараз уже дуже много. Начали обстреливать сильно Сиродонецк, Лещанск. Как раз это, с такой стороны, с этой, что надо было уезжать. Дом сгорел, дома нету. Двухэтажка yeah. была у нас. Разрушений много, конечно. И что там делать? Там уже все. Делают, да, это они там все. И воду, и свет вроде Ой, бы это, ну, тянут. Дали, один день свет побыл и все, и больше нету. Когда это все? Они там, ну их. Не творили, не творили делу. Таких делу, что вообще? Так, что тут такие дела? Ждем. А что ждем, сами не знаем. Скажут на нас, ничего не делают, фотографируются только в Facebook. Это спали. тоже надо. И поем пойдем еще потом ловить вот это улиток. Не, я иду сейчас мышу ловить. Я буду ловить улиток. А сегодня их не буду. Все. Потому что сегодня солнце светит. А, вечером я буду не И вечером их тоже не буду. Они вылазят только когда дождь. Дома было несколько, 15 штук рыбок. Три хомяка, ну, два мальчика, одна девочка. Шустрик, ушастик. Пикси мышку назвал. Сначала я 5, 5 копеек хотел поставить. Но оно падает у Потом я взял в и 5 копеек. Крыски еще две были, мальчики-девочка. Попугая два. Несколько кошек. Четыре штуки где-то. Ну и еще... Кто у меня был? Сейчас вспомню. Еще две мышки. Во. а Все подевались, когда я уехал, в нашу хату ровно снаряд попал, где мы спали, в спальню. И там мои все животные были. я не умерли.

Всіх записували. Далі дівчина 10-14. є ще. А, що сонечко моє? Я не знаю, не відкриваю поки. Відкриємо пізніше. Так, все з малих більше нікого немає. Ні, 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 я маю на увазі маленьких зовсім. Так, п'ять дев'ять хлопчик. Скільки тобі? Я знаю, скільки тобі тримає. Хто залишився без? Ти, так? Да? Скільки а, тобі? Дев'ять. Дев'ять. Забирай. Хто ще? Діти, хто ще без подарунка? У мене важкий єси що. Ручку подивитися. Вся мала, да? Одна.

все, молодцы. Вот, молодец. Так, теперь мне нужны мотусы, меньше детишек, у меня есть там. Все здесь, это будет лечить телефон. Вот, да. Вот сюда вот. Я хочу только, чтобы этот путь отстал нашей землею. В покое и шел, и шел, и, шел и шел у себя домой и шел и все обощение ничего не нужно я его ненавижу этого путина и вообще это уже больше суток это и честно это просто поле ничтошество просто устанавливаю на эту больничную вышку устанавливаю и ловлю сигнал Ну, это тупо, ну, ну Я туда. Мышка очень сильно ренчает, Очень сильно волнуется за меня. Ага. Мне на это пути просто плевать. Вечно это дуна война. Так хочу домой, блин. Как здесь живем? С Нового года мы здесь живем. Все нам давали, всякие гуманитарки. Это вообще прекрасно. Здесь хорошо, но домой хочется. Но что нас дома ждет, этого никто не знает. И все, кого не спросят, все домой хотят. Ну, здесь прекрасно, а все равно домой хочется. Будем мы сожалеть, что мы здесь жили, что нам было хорошо, а дома нам сладко так не будет. О, угу. О, это как у меня будет А, а что именно по-английски надо? Волга, какой я мечтал Зубная щетка, хотя у меня их тысячу штук уже а У меня еще. Дальше книжки все по-английскому Немецкий ну, а будет учить. Она хрена у Что это? Жека. Что это такое? Трусы еды, Хова. Да, нормально. Это не ну, не висапка. очень нормально. Мне кажется, но... Ну хотя бы по прыгунчику нормальные вещи. Да. на земле было, чтобы Сейчас приду, я коробок отпишу. Порушила ваші плани, ваші мрії, ваше дитинство, ваше життя. Але ви тримайтесь, ви тримайтесь, бо я дуже вірю, що, що ви сильні, бо ви майбутнє України, майбутнє своєї країни. Тому ми залишимося з вами разом до перемоги. Слава Україні! Дзюкарєва Галина Михайлівна. Наразі директора Лисчанського міського палацу культури, який знаходиться в окупації. До того я була на заводі оператором котельної. Так от. Це діти мене. Змусили тут лишитися. Я дуже волюва людина. У мене дуже погано спідкорення. Я це знаю. От я люблю дуже дітей, і вся моя справа напевно, так як покликання, це робота для них. Зробити для них життя краще. У цей пацан бів, ти що. А японская. У какой-то девочки тут Сережка упала на сцене. Да. Я видела, да, у нее Сережка отпала. Посмотри, красивый синий. Спасибо, мне очень нравится. И Миша, ты вчера мне тоже подарок сделал, очень хороший. А вы такие слова говорите, потому что, ну, это самая большая награда для меня. Для Глобальная обнимашка. Давайте, давайте, давайте. Мне Миша вчера сказал, говорит, им посрать и надо надавать за то, что вас не нагородили. Я вчера в шоте была с его слив. Потом мне в подорвавший подарил шеврон. Знак поваги. І сьогодні ви також саме сказали, що мені потрібна була. А це відзнака для мене найголовніше, що ви в мене є, правда? Я вже так устала. Я вас люблю. До свидания. Давайте. Я все хотіла зробити там, дерево, то поколінь своїх. Ну і все. У мене нічого немає. Образи тих, кого вже нема зі мною, родичів. Це важливо. Я боюся втрата. Це пам'ять. Ну, я постаріша. Я стану щось забувати, я вже забуваю багато чого. Я забуду і забуду, як вони виглядають. Для мене це пам'ять. Іванівна, комендант гуртожитку де ви зараз знаходитеся на роботі на роботі ми до вас підселяємо жіночку в кімнату добре все тоді вона заселяється сьогоднішнього дня завізу я, на полку не забіду, я та ніхто вас не відпускає Слежить, на верхню молодець. полку. полкусенька старшого ага. залізе все. всего доброго до побачення гарного дня все, тоді ви заселяєтеся в кімнату, другий поверх, ваше ліжко. Ну, поки як, є, да. поки, як поки. є. Поки як є. Пішли. Отак. А йдемо помилять документи. Пішли. Пішли ви закриваєте. <різь> Обычных мышей светло серых обычно все темные такие это мальчик мальчик а у меня пикси не бойся привет